Рада приветствовать всех гостей канала «Жизнь женщин». Меня удивляет тот факт, что большинство пожилых людей не хотят праздновать Новый год, просто не переносят праздники. Они не понимают, какой смысл тратить на это силы и деньги. В чем же причина плохого их настроения? 2021 год для многих выдался крайне напряженным. Одиночество или проблемы в семье, финансовые затруднения, ощущение усталости. Люди испытывали стресс, психологический дискомфорт, их мучили тревожные мысли, связанные с пандемией. К тому же много времени пришлось провести в изоляции. Да и сейчас старшему поколению рекомендуется воздержаться от контактов даже с близкими. Интересно будет послушать мнение 60-летней Ольги, почему пожилые не любят праздники. Я не всегда была такой спокойной. Раньше работала учительницей в сельской школе. Тогда была активной, ведь приходилось организовывать все школьные праздники для деток. Избежать этого просто не было возможности. Именно в тот период я перенасытилась всеми этими праздниками. Просто устала от постоянного веселья и шумихи вокруг себя. После выхода на пенсию осталась совсем одинокой. Семьи нет, а с родственниками не поддерживаю связь. Мое окружение – это бывшие коллеги по работе, с которыми стали подругами. Именно они ежегодно зовут меня на празднование Нового года, но я постоянно отказываюсь. Я уверена, что все лишь хотят чувства праздника, поэтому готовы изображать радость и веселье. И я сама не считаю рациональным тратить кучу денег на шикарный стол. Новый год у меня ассоциируется лишь с бессонной ночью и перееданием, ведь жалко потраченных средств. Действительно, пируя один раз в год, мы потом худеем полгода с надеждой сбросить наеденные килограммы. Меня бесит новогоднее поздравление. С Новым годом, с новым счастьем. Одно и то же каждый раз. К тому же, это очень бестактно по отношению к пожилым людям. Может, для них это последний год? Из-за всего этого я стараюсь даже телевизор в этот день не включать. Что там можно увидеть? Все те же звезды, правда, уже постаревшие, но все такие же радостные. Это выглядит как минимум лицемерно. Женщина поделилась, что в последнее время увлеклась религиозной литературой, поэтому собирается скромно отмечать новогодние праздники. Она обязательно обзвонит всех родственников и постарается наладить с ними контакт. Люди старше 60 лет привыкли видеть родных и близких. Это своего рода традиция – завершать год в кругу любимых. Как подбодрить их? Так случилось, что некоторые пожилые люди остаются на Новый год одни. Это слишком большой стресс для любого человека в такой большой праздник, когда все собираются теплыми компаниями. Многие из вас ограничатся дежурным звонком в праздничный вечер, и пожилые люди, будучи чуть более уязвимыми, могут почувствовать себя одинокими. Конечно, они все понимают. Что можно предпринять, чтобы пожилые родственники не чувствовали себя одиноко? Возможно, ваш близкий живет далеко от вас, в другом городе, или родители решили отмечать Новый год не в вашей молодежной компании, а сами, в тихой обстановке. Но все равно они будут скучать по вам. Постарайтесь сделать так, чтобы ваши пожилые близкие не чувствовали себя покинутыми и одинокими. Устройте новогодний эфир, свяжитесь с вашими родными по видеосвязи. Напишите заранее обычные бумажные письма и отправьте, чтобы они долетели до родных в новогодние дни. Как было приятно когда-то с трепетом открывать почтовый ящик и доставать поздравительные открытки, которые пришли из самых разных городов. Подарите это ощущение и радость своим родным. Можно подготовить видеофильм или видеопоздравление, в котором каждый член семьи скажет теплые слова, споет или расскажет стихотворение. Такое поздравление от внуков бабушки и дедушки всегда особенно рады получить. Подумайте заранее об украшении дома ваших близких. Возможно, им самим это уже не под силу. Возьмите предпраздничные хлопоты на себя.
А для тех, кто живет вместе с пожилыми родителями, создаем новогоднее настроение. Ведь настрой и эмоции – самое важное в праздник. Подчас наши родные чувствуют физическую и психологическую усталость. В серьезном возрасте они порой даже не хотят шумного праздника. Но мы все равно можем создать новогоднюю праздничную атмосферу, теплую и заботливую. И самое главное – общение с семьей. Постарайтесь не оставлять ваших родителей, родственников одних в эти дни. Соберитесь все вместе за семейным большим столом. Помогите близким погрузиться в семейное взаимодействие. Этому помогут воспоминания. А это очень приятно и интересно, когда наши родные начинают вспоминать трогательные или забавные случаи, которые происходили с кем-то из них. Кстати, не упускайте эту драгоценную возможность. Записывайте на видео эти рассказы. А еще Новый год – отличное время, чтобы достать старые фотоальбомы, вместе рассматривать их, заодно и вспомнить всех своих родных. Мотивируйте ваших близких проявить свои таланты, сделать то, что им самим очень нравится. Например, попросите маму испечь ее коронный пирог. Конечно, возможно, это трудно в ее возрасте. Возьмитесь за дело вместе. Как приятно нашим родителям, когда мы вместе с любовью и благодарностью принимаем то, что они создают. Что подарить им на Новый год? Нашим пожилым близким будут приятные подарки, которые дарят тепло и уют. Это может быть термоодеяло, которое включается в сеть, быстро нагревается и обеспечивает тепло. Уютный большой шарф, теплый плед или палантин. Меховые жилеты без рукавки, пуховая шаль, вязаная кофта, носочки, которые помогут согреться в стужу. Корзинка с чаем и медом – незаменимая вещь зимой. Фотокалендарь – это еще и творчество. Вы сами сможете оформить каждый месяц календаря семейными снимками. Нарисованные от руки открытки, интересная добрая книга, елочные игрушки с вашими фотографиями – все это подарит вашим близким приятные минуты. Позаботьтесь о мерах предосторожности. Обращайте внимание на новогоднюю тарелку. Конечно, в Новый год там много вкусного на столе, но, возможно, пожилому человеку не стоит переедать, налегать на жирные и жареные продукты. Если вы отправитесь в новогоднюю ночь на прогулку, проследите, чтобы ваши пожилые родители были одеты тепло. Заранее продумайте вопрос медицинской помощи, ведь она может понадобиться внезапно. Вы должны четко знать, какие лекарства принимают ваши близкие, и они должны быть под рукой. С Новым годом поздравляя, от души я всем желаю, чтобы здоровы были дети, был бы мир на всей планете, чтобы сердце не страдало, как часы оно стучало, чтобы давление было в норме и всегда мы были в форме, вены, чтоб здоровы были, кровь свободно проводили, камни сами, чтоб дробились и без боли выводились, чтоб суставы не ломило тело, чтоб подвижным было, и чтоб боли в пояснице не могли нам даже сниться, чтоб бронхиты и колиты, да и прочие все иты, с нами дружбу не водили, стороной нас обходили. Не нарушил, чтоб теракт желудочно-кишечный тракт, и чтоб тот метеорит не проник в наш организм. Навсегда, чтобы исчез ненавистный кариес, горло голосистым было, но лекарства не просило, и болезни наших глаз тоже пусть минуют нас. Килограммов лишних ныне не было, чтоб и в помине, чтоб влечение друг к другу не иссякло у супругов. Аппетит, чтоб у внучат был сильней, чем у волчат. Кто праправнуков дождется, тот героем назовется. Дай Господь нам всем здоровья и прекрасного Нового года. Благодарю всех за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока.